Также, друзья, хочу всех поздравить с этим светлым праздником Воскресения Христова. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Присаживайтесь. Я буду читать текст Священного Писания, который записано в Евангелии от Луки, 24 глава, с 13 стиха 36. В тот же день двое из них шли в селение, отстоящее стадии на 60 от Иерусалима, называемое Эмаус, и разговаривали между собой о всех сих событиях. И когда они разговаривали, рассуждали между собою, и сам Иисус, приблизившись, пошел с ними. Но глаза их были удержаны, так что они не узнали его. Он же сказал им, «О чем это вы, идя, рассуждаете между собою, и отчего вы печальны?» Один из них именем Клеопа сказал ему ответ, «Неужели ты, один из пришедших в Иерусалим, не знаешь о а происшедшем в нем в эти дни?» Он сказал им, «О чем?» Они сказали ему, что было с Иисусом, Назарянином, который был пророк, сильный в деле и слове перед Богом и всем народом. Как предали его первосвященники и начальники наши для осуждения на смерть, и распяли его. А мы надеялись было, что он есть тот, который должен избавить Израиля. Но совсем тем уже третий день ныне, как это произошло. Но и некоторые женщины из наших изумили нас. Они были рано у гроба и не нашли тела его. И пришедшие сказывали, что они видели и явление ангелов, которые говорят, что он жив. И пошли некоторые из наших к гробу и нашли так, каким женщины говорили – но его не видели. Тогда он сказал им, «О, несмысленные и медлительные сердцем, чтобы веровать всему, что предсказывали пророки! Не так ли надлежало пострадать Христу и войти в славу свою? Иначе вот Моисея из всех пророков изъяснял им сказанное о нем во всем Писании». И приблизившись они к тому селению, в которое шли, и он показывал им вид, что хочет идти далее. Но они удерживали его, говоря, «Останься с нами, потому что день уже склонился к вечеру. И он вошел и остался с ними. И когда он возлежал с ними, то взял хлеб, благословил, преломил и подал им. Тогда открылись у них глаза, и они узнали его, но он стал невидим для них. И они сказали друг другу, не горело ли в нас сердце наше, когда он говорил нам на дороге и когда изъяснял нам Писание. И вставшие в тот же час возвратились в Иерусалим и нашли вместе одиннадцать апостолов и бывших с ними, которые говорили, что Господь истинно воскрес и явился Симону. И они рассказали о происшедшем на пути и как он был узнан ими в преломлении хлеба. Когда они говорили о сем, сам Иисус стал посреди их и сказал им «Мир вам!». Я сегодня хочу говорить о воскресении мертвых сегодня такой праздник когда э, многие люди идут в храмы идут в молитвенные дома э, не просто так идут что-то их туда тянет они своими ногами туда идут потому что они понимают что это праздник и воскресение Иисуса Христа это действительно, Большой и светлый праздник. И вот смотрите, те далекие события, когда это произошло в тот же день, в первый день недели, когда Он воскрес, двое из учеников шли в селение Эмаус. И вот Иисус пристал к Ним, Они разговаривали об этих событиях, и я бы хотел обратить несколько здесь на, на, на некоторые вещи внимание. Смотрите разговаривали между собой о этих событиях прошло три дня а люди все разговаривают Вы знаете сейчас такой поток информации что ну одна другую так быстро заменяет что мы уже э, знаете те новости которые были вчера нам уже не интересны потому что сегодня уже другая новость ее заменила и одно за другим быстро все меняется это такая скоротечность жизни. Но эти ученики, они что-то на что-то надеялись, они об этом говорят. Они уже три дня прошло, а они об этом разговаривают. И вот Иисус к ним пристал и говорит, э о чем это вы, когда они разговаривали, рассуждая между собой? Иисус приблизившийся пошел с ними, но глаза их были удержаны так, что они не узнали его. Он же сказал им: "О чем это вы идя рассуждаете между собой и отчего вы печальны? Теперь смотрите, они разговаривают об этих событиях, но они его не узнали и лица их печальны, потому что нету с ними учителя. Они привыкли, они привыкли, что он был всегда рядом, он их учил. И эта привычка, когда его не стало, они стали печальны. Они в растерянности, они не знают, что делать. И они рассказали ему, что неужели ты один из пришедших в Иерусалим, действительно на Пасху много народа стекалось в Иерусалим. И они думали, что он один из них, и говорят, неужели ну, ты один из Пришедших в Иерусалим, не знаешь о происшедшем в эти дни. А Иисус говорит, о чем? И вот они начали рассказывать, как Иисуса, Назарянина, который был пророк, сильный в деле и Слове перед Богом и всем народом, как предали его переосвященники и начальники наши для осуждения смерть и распили его. Смотрите, немножко так знаете, смело они говорят с незнакомцем. Вот сейчас бы мы начали что-то говорить о нашем правительстве, о нашей власти, и что-то бы такое говорили во всеуслышание, ну, что нельзя говорить. Но эти люди говорят с Иисусом Христом, не зная, что это Христос. И иногда бывает так, что люди говорят, и не зная с кем. Говорят, как будто бы с Богом, но в то же время не знают, с каким Богом. И дальше они, когда рассказали, и смотрите, 21 стих. «А мы надеялись, было, было, что Он есть Тот, Который должен избавить Израиля. Но совсем тем уже третий день на ней, как это произошло». Люди на что-то надеялись. И вы знаете, Павел говорит, надежда не постыжает. И когда человек надеется, это хорошо, э, надеяться надо. Когда надежды нету, то уже э, действительно человек будет не просто печальный, человек просто хочет умереть. И вот они надеялись. Но уже их надежда начала таять. Хотя Христос говорил, что Он будет убит, распят, и в третий день воскреснет. Они об этом забыли, и вот они печально. И дальше э, говорят, что были и, ж, и женщины у гроба, и некоторые из наших, то есть и мужчины, мы знаем, что и апостол Петр, и Иоанн были у гроба, и не нашли, и его не нашли, тело не видели. И Тогда он сказал им, о несмысленные и медлительные сердцем, чтобы веровать всему, что предсказывали пророки. Не так ли надлежало пострадать Христу и войти в славу свою? Он их называет несмысленными и медлительными. Несмысленными в том, что они не поняли то, что он им говорил до распятия. А медлительные – то, что э, уходят с Иерусалима, не верят в то, что написано, куда-то уходят. И он дальше начал им говорить… И начал от Моисея и всех пророков, и изъяснял им сказанное о нем во всем Писании. И теперь, друзья, такой вывод. Для того, чтобы понять воскресение Иисуса Христа, понять о воскресении мертвых, нужно начать от Моисея и всех пророков. И Моисей начинает, знаете как повествование, Вначале сотворил Бог небо и землю, земля же была безвидная и пуста, и тьма над бездной, и Дух Божий носился над водой. Вот отсюда начал Иисус Христос, от Моисея. Это Моисей написал. Конечно, он им не пересказывал все пяти книжей. Конечно, он им не пересказывал всю Тору, весь закон, всех пророков. Но он им говорил основные истины. О чем говорил Моисей? Он Еве сказал, что семя жены поразит змеи. А он будет жалить его в пету. Вот как раз на кресте э, Сатана ужалил его в пету. Как раз на кресте, когда он был распят, Сатана чего-то добился, укусил. Знаете, когда люди между собой э, ссорятся, то э, можно так посмотреть, знаете, как собаки между решетчатым забором, когда и укусить не может, но страшно гавкает, слюна брызгает и не может укусить. Сатане досталось все-таки здесь поразить в пяту. Но воскресением Христос поразил его в голову. То есть пятая голова, вы понимаете, это не Ахиллесова пята. Это э, совершенно разные вещи. И вот Христос воскрес. Для того, чтобы поверить, что Он воскрес, нужно начать от Моисея и всех пророков. И смотрите, дальше... Э, приблизились они к тому селению, он показывал вид что хочет идти дальше они его уговорили и когда преломляли хлеб они его узнали глаза их не были удержаны но преломление хлеба они его узнали когда у нас вечеря Господня когда у нас идет преломление мы иногда сами себя узнаем иногда мы себя не знаем но в преломлении хлеба мы себя узнаем потому что испытывайте себя Каждый да исследовать себя, чтобы мы в преломлении хлеба себя узнали. И когда они узнали Иисуса Христа, Он стал невидим для них. Мы сейчас тоже, видимо, не можем пощупать Иисуса Христа. Мы же не Фома, который пока не пощупаю, не поверю. Он ему сказал, Фоме, это на следующее воскресенье, люди отмечают, Фомена неделя. Он ему говорит, блаженный, не видевший, но уверовавший. Вот мы его сейчас не видим. Но Он с нами, где вас двое или трое собрано во имя Мое, я посреди вас. И они сказали эти два ученика, не горело ли у нас сердце наше, когда Он говорил нам по дороге и когда изъяснял Писание: не горело ли в нас сердце наше, зная эти события, зная то, что написано, иногда мы медлительны, и иногда не горит у нас сердце наше. Знаете, у кого не горело сердце? Лаодикия. Христос говорит, о, если бы ты был холоден или горяч. Холоден – это понятно. Но ты не горяч. Не горело ли сердце наше? И тогда они встали и пошли в Иерусалим. Рассказали ученикам, что такое вот произошло событие с ними на дороге. И тогда сам Иисус, когда они говорили о всем, сам Иисус стал посреди их и сказал им, мир вам. Сам Иисус явился ученикам. И, друзья, смотрите, апостол Павел, когда проповедовал в Ариапаге, он говорит о воскресении так. И так, оставляя времена неведения, Бог ныне повелевает людям всем повсюду покаяться. Это 17 глава Деяния, 31 стих. «Ибо Он назначил день, который будет праведно судить вселенную посредством предопределенного им мужа, подал удостоверение всех, воскресив, всем воскресив его из мертвых. Услышав воскресение мертвых, одни насмехались, а другие говорили, об этом послушаем тебя в другое время. Смотрите, реакция людей – Умных людей, грамотных, на то время самые умные. И вы знаете, что самые умные иногда совершают самые большие ошибки, как предо мной брат Алексей говорил, что умные книжники и фарисеи предали, начальники и первосвященники предали Христа. И вот эти люди совершают главную ошибку. Одни насмехаются, а другие говорят, послушаем тебя в другое время. Но они не знают, будет у них время или нет. И мы не знаем, есть у нас время еще или нет. И апостол Павел, когда проповедовал перед Фестом и царем Агриппой, то, смотрите, он говорил то же самое. Говорит, это уже 26 глава Деяния, 23 стих. Нет, 22 выше. Но, получив помощь от Бога, я до сего дня стою, свидетельствуя малому и великому, ничего не говоря, кроме того, о чем пророки и Моисей говорили, что это будет. Смотрите, опять Моисей и пророки. Что это будет. Без этого же никак. То есть, что Христос имел пострадать и восстал первый день из мертвых, возвестить свет народу идейскому язычникам. Когда он так защищался, Фест громким голосом сказал, «Безумствуешь ты, Павел, большая ученость доводит тебя до сумасшествия». «Нет, достопочтенный Фест», — сказал он, — «я не безумствую и не говорю слова, но говорю слова истины и здравого смысла. Ибо знает об этом царь, перед которым я говорю смело. Я отнюдь не верю, чтобы от него было что-нибудь из всего скрыто, ибо это не в углу происходило. Веришь ли, царь Агриппа, пророкам? Знаю, что веришь». Агриппа сказал Павлу, «Ты немного не убеждаешь меня сделаться христианином». Смотрите, реакция Феста. Это римское право, это человек, который дал возможность Павлу. Он говорит, можно было бы его отпустить, но так как он потребовал суда у Кесаря, пусть отправляется к Кесаре. Смотрите, он имел власть, где там Рим, а где там провинция Иудея. Это так далеко, это дуже глубокий хутер, если так брать, далекая провинция. Но он дает ему возможность, говорит, если хочешь, пойдешь к Кесарю. Это он защищает римское право. А вот то, что дал Бог закон Моисея и пророку, он об этом не знает. И он говорит, для него это что? Безумство и сумасшествие для Феста. А царя Гриппа, когда Павел задал вопрос, веришь ли пророкам, я не знаю, кивнул Гриппа или не кивнул, но он говорит, знаю, что веришь. Царь знал об этом, потому что это не в углу происходило. И сейчас христиане, имея Библию. Сейчас люди в стране, имея Священное Писание, где бы мы ни были, мы можем открыть телефон и прочитать. Мы имеем Священное Писание. Не так, как э, годы назад при советской власти тяжело было найти Священное Писание. Как-то его контрабандой завозили из Запада. Сейчас у нас все это есть. Но для нас это не в углу происходило. Но верим ли мы этому всему? Знаю, что верим, потому что не пришли бы сюда сегодня. Если есть кто еще не верит, что будет воскресение мертвых, то у него сейчас есть возможность в это поверить. Для этого надо закон и пророк, Моисей и пророк. Для этого нужно священное описание. Когда человек читает священное описание, отсюда вера. У Агрипа царя была вера. Он хоть и был смешанный там с идумеями, с евреями, но он знал, священное писание. И Павел ему говорит, веришь, знаю, что веришь. Может он и кивнул Павлу, что да, верю, при всех римских э, знатных людях. Поэтому, друзья, этот праздник Воскресения, он дает нам веру в то, что и мы воскреснем, как уже дети говорили, Христос первенец. И э, первенец Христос воскрес, а потом Христовы, когда в пришествие Его. И здесь две такие истины, и воскресение, и пришествие. Как бы мы ни крутили, будет и воскресение, будет и пришествие. Что бы люди ни говорили, там умру, все закопают, нет. Будет воскресение, потому что Христос воскрес. И поэтому, друзья, кого еще это не коснулось, кто еще в это не верит, дал бы Бог, как Павел здесь дальше говорит, молил бы я Бога, чтобы мало ли, много ли, не только ты, но и все, слушающие меня сегодня, сделались такими, как я, кроме этих уст». Павел говорит, молил бы я Бога, чтобы все. И мы сейчас молим Бога о том, чтобы действительно все. Первое, мы, конечно, будем молить Бога, чтобы закончилась война. Но здесь апостол Павел говорит, молил бы я Бога, чтобы все. Все были христианами, чтобы все верили. Потому что хотим мы этого или не хотим, мы умрем мы на похоронах людям говорим об этом, и люди смотрят на покойника, и это для них остановка. Остановка, чтобы немножко остудить голову, чтобы немножко сердце горело, что смерть неизбежна. А если смерть неизбежна, то и воскресенье то же самое. Потому что тот, кто сказал, что умрете, тот сказал, что и воскреснете. Но сатана на сегодняшний день обманывает. Если в Эдемском саду он сказал, нет, не умрете, то сейчас он говорит, нет, не воскресните. Почему люди и насмехаются, и говорят, послушаем тебя в другой раз. Скажешь ему, воскреснешь, а он говорит, да кто его знает, Бог его знает. Нет, воскресните. Только, как передо мной Алексей сказал, одни для жизни вечной, одни для вечной погибели, на вечные муки. Поэтому, друзья, это праздник для нас светлый, и мы верим, что Господь Иисус не оставит нас, что мы воскреснем и будем вместе с Ним. Ему за все слава. Аминь.